Так, экскурс, про что будет сегодняшняя лекция, она больше такая практикоориентированная, будет полезна как художникам 2D, так и 3D-художникам, 2D-художникам, которые не особо разбираются в 3D, и расскажу, как применить нейросети в своем пайплайне, то есть это как подсказка для вас небольшая, что можно, в принципе, сделать, и 3D-шникам, которые знают про нейросети, но пока что еще, например, так и не решались применить их в своей работе, вот, под страхом прогресса. Так. Ага, все. Итак, давайте начнем с короткого видео. Оно как раз-таки относится к локации, которую я сделала полностью в нейросетях, вот, чтобы показать, в принципе, что можно сделать от игрового какого-то синематика, который презентует ваш игровой проект, либо скриншоты для арта. Вот. Также в процессе… Да, пожалуйста, вот второй слайд, и там видео еще. Давайте тогда без видео. Дальше будут скриншоты. Да, там есть еще звук, если можно включить. Ну, вот такой небольшой, я бы сказала, на скорую руку рендер. Вот. И подобную локацию, дополненную там различными, даже бесплатными эффектами, можно сделать полностью в нейросетях. Опять же, скриншоты, сложные ракурсы, все это можно решить с помощью них. Ну и сама я, как вы уже поняли, AI-артист, Unreal Cinematic Artist, немножко понимаю в захвате движения и генерю различный контент для шоу, для блогов, для ивентов. Так, дальше. Угу. Ну и немножко про логику пайплайна сегодняшней лекции. Это для начала мы создадим библиотеку Excel в чате ГПТ, так сказать, упростим свою дальнейшую работу, чтобы нам не мучиться с этой громадой ассетов. Далее погенерим 2D-ассеты в самом ГПТ, объясню, почему выбрала его. И дальше сгенерим 3D-ассеты в нейронке Хуньянь и соберем локацию в Unreal, ну и в итоге получим уверенный блокинг для дальнейшей доработки. Объясню, зачем нам нужна Excel-ка. Для того, чтобы… вот на мою локацию ушло 70 плюс ассетов, и надо как-то это оптимизировать. Поэтому предлагаю для начала составить метапромпт, который поможет нам определиться с дальнейшей стилистикой, по которой мы будем подставлять и получать более предсказуемый, контролируемый результат. То есть для дальнейшей генерации нам нужна уже картинка с ассетом в 3/4 ракурс, в ортографической проекции и желательно в казуальной стилистике, которую, например, я задумала для этого небольшого синематика. Ну и после в конце нужно вставить именно описание ассета, 2-3 предложения. Это как бы такой кор нашего промпта, чтобы получить то, что нам нужно. Так, небольшие технические неполадки. Можете убрать, пожалуйста. Вот. Ну и, собственно, следующий слайд как раз-таки будет посвящен организации хранения всех этих многочисленных картинок. Так, техника решила устроить бунт сегодня. И, собственно, расскажу пока про организацию хранения.
этих ассетов. Использую в основном любую доску для совместного использования, совместного просмотра. Это может быть FigJam, это может быть Miro. Это просто поможет отследить сразу стилистику и составить какой-то свой мудборд из этих ассетов, чтобы понимать настроение всей серии. Вот. Вот, если сейчас есть на данном этапе какие-то вопросы вообще, можете тоже задавать, пока мы это все настраиваем. Да, там сгенерирована была такая шкаф с повторяющимися элементами. Это так сейчас генерит у нас чат GPT без артефактов, с симметриями. Да, и я как раз-таки дальше расскажу, как такого добиться, как генерить модульные ассеты, это непросто, и как генерить даже тайлинговые ассеты. Вот. Понятно, чтобы дальше генерить их с какой-то процедурной генерацией, нужно это отдельно настраивать, но уже такие паттерны можно самому составлять. Вот. И, наконец-то, можно посмотреть как раз-таки на нашу библиотеку ассетов в 2D. Здесь я просто распределила предметы, там, архитектурные объекты, мебель, различные эффиксы, свет и небольшой декор. Ну и подводные камни. Как же без них? То есть не всегда ГПТ-шка соблюдает наши масштабы. Для этого либо прикрепляем классический image reference, чтобы он просто схватил общие пропорции объекта, так как видите, он генерит в основном, например, стенку каменную, но для персонажа, который там 1,5 метра в высоту. Ну, не очень применимо в нашей ситуации. Поэтому нужно найти объект или самому даже силуэт просто нарисовать, загрузить в него, и он сразу схватит и поймет, что нам нужно. Либо рекомендую использовать Bing. Он бесплатный, есть бесплатные генерации, и он отлично справляется с генерацией архитектуры, больших объектов и, опять же, казуальной стилистики. Она очень удобна для ГПТ, потому что он ее понимает, меньше понимает гиперреалистичную, это лучше генерить там в нано-банане, например, по своим концептам дорабатывать. Вот. Но в данном случае это идеальный вариант. Также может возникнуть проблема. Не генерит объекты стайлингом, либо выдает какие-то ошибки. Вот опять же только что указала на это. Ну и поэтому нужно использовать в нашем промпте такие указания, как tile, seamless edges for duplication. Это значительно улучшает ситуацию. И опять же у нас получается ассет в ортографической проекции, из-за чего 3D-нейронке в будущем будет легче его ухватить. Потому что если мы загрузим картинку, как в первом варианте, такую плоскую, мы получим огромный куб, а не пол. То есть нейронка 3D-шная не схватит толщину нашего объекта и нагенерит нам просто кубик а-ля в стиле Майнкрафт. Вот. Ну и также давайте расскажу об особенностях промптинга и небольших советах. Вот опять же для генерации модульных объектов лучше использовать Modular Section и Seamless. Тогда она сможет делать и симметричные ассеты, которые можно будет дальше множить достаточно бесшовно. Также рекомендую использовать в промпте различные хекс-коды с указанием описания материалов, потому что чат ГПТ прекрасно может использовать вашу палитру, которую вы предварительно составили, и точно так же специфическое освещение мягкое, как будто бы это студийное освещение в 3D-шке, чтобы сгенерить ассеты, которые вам подходят. Ну и не забудем про negative prompts без текста, без лого, чтобы не получить какой-нибудь внезапный водяной знак где-то в уголке, который нам вовсе не нужен. Вот. Ну и опять же, никто не мешает вам дальше доработать и подколор-корректить эти ассеты в фотошопе, чтобы дальше получить более предсказуемый по палитре результат. Например, если вы не хотите париться в Unreal с настройкой шейдеров, там подкрутки колор-коррекции уже 3D-ассета. Вот. Если вы, например, до этого ни разу туда не заходили. Вот.
Ну и давайте поговорим про следующий этап. Это создание наших любимых 3D-ассетов. Просто загружаем в нейронку и все готово нормально. Вот готовая моделька. Нет, ребята, есть много нюансов, но и приятные бонусы при этом. Это генерация, и на выходе получаем различные форматы типа OBJ, FBX, GLB формат. И в нашем случае нас интересует GLB-шка, потому что, да, не нужно будет натягивать в Unreal текстуру, она уже у нас готовая сразу на модельке. Если берем Unreal 5.6, то сразу даже создается папочка под ваш ассет, не нужно париться с организацией, но как бы все равно в порядке стоит все держать. И подводные камни генерации. Да, можно даже нагенерить на персонажа нашего. Но, опять же, надо будет попариться с настраиванием количества полигонов. По умолчанию это 500 тысяч полигонов. Да, не оптимизированная локация. Да, может упасть, если локация очень большая, детализированная. Если используем в целом для скриншотов и концептов, окей. Если нет, придется попариться с оптимизацией, подрубать наниты, чтобы там комп просто не умер от этого. Ну и есть нюансы по генерации прозрачных объектов с картой, там, например, Emissive, Metallic. Просто пока что нейронка генерит только нормальку и base color, поэтому либо это уже самому в Photoshop дорабатывать, либо уже в Unreal самому настраивать. Ну и стоит учесть, что плохо генерит любые объекты, которые могут быть представлены плашками, то есть это, например, листва, различная растительность и огонь. Поэтому либо добиваться, как на следующих скриншотах покажу, либо добиваться их в 3D-шке, либо просто убрать в фотошопе нафиг этот огонек и приснепить ниагаровский эффект. Вот. Ну и немножко про особенности работы и советы. В этом сервисе можно также нагенерить и HDRI по вашему арту. Вот. Генерится уже не в PNG-шке, а в формате HDRI, то есть светить в Unreal будет, все с этим нормально. Вот. Ну и также эту нейронку можно поставить локально, версия 2.0, но не рекомендую. Во-первых, очень много танцев с бубнами, во-вторых, по качеству огромный разброс от 2.5 версии. То есть гораздо уже лучше генерации, меньше артефактов. Ну и единственный нюанс. В версии 2.5 нет платной подписки вообще, есть только 20 бесплатных генераций в день. Спасает от этого, что только завести 5 почт и с них генерить. В целом за 8 часов можно сгенерить, получается, 80 плюс ассетов. Вот, проверила на практике. Это спокойно, если вставать, там, отдыхать и заваривать себе кофеек. Вот. Ну и также генерить персонажа можно и по ТЗ. То есть нужны несколько ракурсов, все это ГПТ прекрасно понимает, и покажу это на следующем слайде. Вот, таким образом, в ГПТ сгенерила в T-позе, как и нужно, ракурс сбоку, сзади и, собственно, анфас. Ну и что мне в этом помогло? Во-первых, сначала ставим описание персонажа, и следующий шаг — это указать отдельными картинками, это либо front view, либо это side, либо back view. Таким образом получаем, это если что, 3 отдельных промпта, вот, и получаем 3 нужных нам генерации. Как видите, нейронка прекрасно схватывает, не зеркалит то, что не нужно, то есть с асимметричными сторонами справляется, где-то вот у него цветочек, на другой стороне ее нет, и спину тоже идеально повторяет, все хорошо с этим. Ну и пользуемся приемчиками, которые я рассказала раньше, это однотонный фон, мягкое освещение, и подстраиваем это под стилистику, которая у нас была. Вот. Перейдем к импорту ассетов. Вот опять же возвращаемся. Если берем формат наш любимый GLB, тогда просто не паримся, создаем папочку, если это там Unreal 5.4, если 5.6, не создаем папочку и сразу все импортится. И я рекомендую начать с такой сборки ассет-листа, чтобы сразу определиться вам с масштабами, понять, у вас в движке нормально вообще ассет отображается, нужна ли цветогамма. Если вы вообще не разбираетесь
собрались в Unreal, первый раз туда зашли, можно подкрутить там в фотошопе, но если уж разбираться в Unreal, то и можно в целом и там у самой текстурки, ну, брайтнесс и контрастность подкрутить. Вот. Ну и дальше собираю asset pack и строю локацию. Получается своеобразный блокинг. Если делаю под концепт-арт, ассеты стоит все-таки расставлять сразу под камеру. Если будет какой-то трейлер cinematic, опять же, либо под камеру, либо если вы от третьего лица бегаете, то можно и в целом полетать, поиграть, как я это называю, в кукольный домик, пособирать уже какой-то креативчик. Вот. Ну и, собственно, можно рендерить, можно сделать high-res скриншоты с разных ракурсов, которые вам необходимы. Ну и подводные камни Unreal, их как бы много, но мы пройдемся по основным. Допустим, когда вы только вот первый раз туда зашли, вот опять же необходимо организовывать постоянное хранение ассетов. Для этого нам как раз-таки понадобится Excel, которую мы в самом начале создали. Вот. Если в промпте в чате ГПТ не только попросить его систематизировать все по каждому ассету, но и добавить, например, каждому ассету нейминг, это сэкономит вам тонну времени в итоге, когда вы будете разбираться, а что это за картинка и вообще какая это была моделька, чтобы вам просто не гадать. Ну и да, вот как уже говорила, собранная локация, она довольно-таки много весит, лучше подумать над оптимизацией, но вот опять же стоит учесть, что если вы в самой нейронке убираете полигоны, то тогда будет значительно теряться качество. Если вы хотите, может быть, уже знаете, как это делать, если вы хотите убрать количество полигонов, лучше это делать через Blender, через Decimate, тогда у вас не слетят текстуры. Если вы будете делать через ZBrush, у вас слетят текстуры, придется заново перезапекать, но в Substance снова можете натянуть вот этот вот base color и подкрасить, где вам нужно. Вот. То есть доработку никто не отменял. По сути, нейронка не сделает за вас готовую локацию, не настроит там атмосферики, не настроит лайты. Ну и, собственно, да, лучше следить особенно за серийностью, чтобы не получить в итоге в кадре какую-то кашу. И лайфхак: если не разбираетесь, дырку для окна можно прямо в Unreal самому сделать в режиме моделинг, щелкнуть на объект и сделать boolean. Тогда даже не придется ничего моделировать, там что-то мучиться, вырезать. Нет, это вообще пайплайн не для этого, не для мучений, для креатива. Ну и какой же потенциал? Опять же, да, это готовые сложные ракурсы для 2D-арта, решения с постановкой камеры, композиции на ранних этапах. Понятно, что придется дорабатывать, придется дорисовывать освещение, чистить, убирать артефакты различные, которые, к сожалению, все-таки есть. Да, не идеально, но все равно приятно видеть интересный результат. За короткий срок можно делать больше интересных проектов. И для 3D-шки какой потенциал? Это создание трейлеров в короткий срок. Например, нужно срочно показать визуализацию, обсудить с командой, вообще протестить реакцию игрока. Например, даже можно создать такой креатив, запустить в тот же TikTok и посмотреть на реакцию аудитории по стилистике. То есть протестить, вообще рабочая идея или нет. Вот. Ну и, собственно, да, готовый блокинг. Что уже с этим делать? Это, конечно же, в зависимости от вашей идеи, от вашей концепции. Вот небольшие контакты. Там в телеграм-канале рассказываю тоже всякие лайфхаки, интересности. Ну и если будут какие-то вопросы, пишите. Расскажу еще всякие интересности про то, как, например, уже детально персонажи генерить. Вот. Обязательно держу с вами связь. Вот. Если есть какие-то вопросы, то буду рада ответить. Вопросы, да? Пожалуйста. Ну, у меня блиц. Так. Короткие вопросы. Сколько надо в месяц на подписки тратить на это все великолепие? Ну, смотрите, вообще в ГПТ можно генерить бесплатно. Лимит картинок в день там около 20 штук. Чтобы качество как у вас было. Чтобы качество было как у меня, единственное, что нужно купить, это подписку на ГПТ. У меня была обычная ГПТ+, она стоит 2500.
2500 рублей в месяц, и у вас неограниченное просто количество ассетов там. И VPN еще. И VPN еще купил. Ну, VPN бесплатный есть. Вот. А 3D-нейронка, она бесплатная, Unreal бесплатный. Вот. Так, там был персонаж стилизованный такой, котик, да, или котесса. Не знаю, как Сейчас правильно переключу на него. обозвать. Да. Вопрос, можно ли это... Тут очевидная проблема, что это все монолитный меш. Можно ли его как-то генерировать раздельным образом, шляпу отдельно, кота отдельно, голову отдельно? Да, Или конечно. это потом надо доводить в блендере и так далее? Ну, смотрите, конечно, нужно будет доводить топологию, но есть один способ интересный. Во-первых, можно просто в фотошопе отрезать ему руки, ноги, вот. А в чат GPT можно отрезать на руки? Вот, да, сейчас договорю как раз. И увеличить ее, а потом просто попросить в чате GPT, ну, картинку просто рендер поправить, чтобы это не обрезанная была рука, а уже отдельный объект. И если мы загружаем в Хуньянь отдельно ему руку, там, кисть, шапочку и так далее, он прекрасно понимает и генерит отдельные ассеты уже в хай-резе. Потом мы собираем из него, например, блокинг в ZBrush, лепим, как нам нужно, и дорабатываем. Если нужно проще, если это просто концепт-арт, можно вообще отдельно по частям загрузить, собрать его в позу, которую нам надо, и повернуть там что где, а потом просто дорисовать, убрать стыки уже в самом фотошопе. То есть на этапе вот блокинга, опять же, и чтобы не запариваться с масштабами, с объемами, это вообще отличный ход. Вот. Если нужно самому подрисовать детали, например, ему волшебную палочку в руки дать, волшебную палочку рисуете, например, сами или отдельно генерите, вставляете, и у вас он уже сгенерится с волшебной палочкой в руке. Вот. Либо ее засунуть уже в Unreal, там за него побегать, например. Хорошо. И третий вопрос. Что если я хочу grim, dark, темное славянское фэнтези? Как далеко можно отойти от казуального generic стиля, вот, который... Ну вот, что я скажу, в чате ГПТ отойти от этого можно. Вот. Как бы поступила я, если бы у меня было такое ТЗ, я бы создала отдельный чат, где сначала бы поговорила, в принципе, с ним о стиле, который мне нужен, и покидала бы ему референсы. Вот. Просто у чата ГПТ есть такое свойство, если ты до этого с ним об этом говорил и сохранял в память, тогда он начинает лучше понимать, что тебе нужно. Вот. Если хочется, если стилистика сложная, она там полуреалистичная, такая мазковая, лучше использовать, конечно, Midjourney, но это уже более платный вариант, более дорогой вариант. Но выходит качество лучше. Вот. Поэтому чат ГПТ рекомендую использовать не для гиперреалистичных генераций. Вот. Так, и есть ли еще какие-то вопросы? Да, можно локально поднять, то есть, в принципе, нейросети, те же самые Пони нормально справляются с этим. И я видел кейс у одной девочки, она собирала ультрареалистичную локацию, именно в Unreal, за счет нейросетей и Хуньяна. То есть у нее там именно такой арабский рынок вроде очень хорошечный. Да, очень хорошо. Ну, то есть славянская дарк фэнтези отлично зайдет, с Souls-лайком как бы. Да, ну и вот отличный комментарий. И что интересно еще, если будете углубляться в дебри, да, хорошо бы, например, в Stable Diffusion это все с подходящей моделью генерить. То есть, конечно, бесплатные аналоги, варианты есть, стоит немножко покопать, именно в какую сторону идти, какая модель нужна. И в целом можно это даже и бесплатно полностью сделать сейчас. Да, если брать локально, получается, Stable Diffusion ставится, нужно 2 гигабайта видеопамяти от 2 минимум. Лучше 4, 8, на 8 уже отлично идет. Если вы берете 3D нейросеть, лучше начинать от 8, на 16 будет хорошая скорость, на 32, ну, вообще летает. Вот. Да, да. Да. У меня не то чтобы вопрос, а скорее творческое предложение и, наверное, дополнительная реклама твоего канала, но я бы очень хотел увидеть эту презентацию в
в формате какой-то картинки-напоминалки о том, как вот какой-то гайд, не знаю, может быть, для начинающих или просто чтобы не забыть, как делать так же классно, как в презентации. Вот, я буду ждать пост. Все хорошо, пост будет, и тогда для вас выложу и эти промпты, и ссылочки на ресурсы, чтобы не искать. Вот. И что интересно, дополнительный плюс, Хуньянь работает без VPN. VPN нужен только на чат ГПТ. Вот. Если вы через стейбл генерите, VPN вообще не нужен. Вот. А я просто уточнить хотел насчет вот параметров. Вы сказали от 8. Это что за параметры были? Так, сейчас вам покажу. Можете еще раз? Да, Вопрос. я это подумал, что это как-то связано с запуском локально у себя на ПК. Типа... Нет, это вот эти вот, то, что внизу написано, это промпт, вот. А параметры, которые я рассказывала про там объем памяти, видеопамяти, это, ну да, напрямую связано с компьютером, потому что рендеринг на компьютере происходит. А вы вот. запускаете у себя локально? Да. А какие именно, ну, модели, какие вы у себя запускаете локально? Смотрите, локально запускается как раз-таки, вот у меня Хуньянь 2.0, вторая версия, вот, начальная. Опять же, ну, занимает достаточно долго времени. Вот. У меня получается 8 гигабайт видеопамяти, ну, моделька генерится там минут 5-10, в то время как на онлайн вот этой вот сервисе, где у меня 20 бесплатных генераций, у меня моделька генерится за 2 минуты. Вот. Вот. Ну, то есть можно собрать типа мини-сервер такой, и там можно добиться скоростей примерно приближенных к... Да, можно даже быстрее. То есть все зависит от железа, и точно так же с 2D нейросетями, с моделями Stable Diffusion. Вот. Ну вот, 8 гигабайт видеопамяти, ну я не знаю, но секунд за 10-20 выдает уже готовую картинку. Я просто смотрел, вот для DeepSeek там нужно что-то 500 гигабайт оперативы, чтобы там типа 10 слов в... Ну, секунду если писать. ставить текстовую нейронку локально, я рекомендую Claude ставить. Вот. Не так много памяти, отлично работает со сценариями, с концепциями. Вот. Но это тема для отдельной лекции. Вообще, как его ставить, как это все делать. Вот. Тоже в канал напишу. Вот. Поэтому рекомендую Claude. И у чата ГПТ уже спрашивают там какие-то лайфхаки, обучаться, а Claude использовать для того, чтобы просто генерить концепции вместе с ним, что-то обсуждать. И точно так же, если поставить Claude локально, то это будет все бесплатно. Вот. Спасибо большое. Да, конечно. Вот. Скажу так, с сеткой все плохо, друзья. Сетка триангулированная, и это 500 рандомных полигончиков, прям рандомных. То есть представьте, что дали картинку нейронки, и она вот где смогла, то и налепила. Вот. Поэтому сейчас нормальных нейронок паре топологии не существует, к сожалению. Есть, например, нейронка Sparse, берем, это тоже 3D-нейронка, но она генерит детальнее объекты. То есть если вам нужно технику военную, если вам нужна, в принципе, там, детальная архитектура, там, может быть, корабль прямо вот каждую там, мачту, каждый парус, это, пожалуйста, вот в Sparse. Но, опять же, хорошую топологию никто не гарантирует. У той же Хуньянь есть сервис лаборатория Low Poly. Да, генерится Low Poly, оно пытается, но не получается нормальной ретопологии либо вручную, либо авторитоп там в том же блендере. Это пока что самое лучшее, потому что, ну, честно говоря, если понадеяться на это, проще уже самому там переделать. Вот. Просто где-то когда-то, может, там пару недель назад, друзьям, как говорится, в чат скидывал, но сам не трогал. Там была нормальной сеткой. Угу. Я не помню, какая модель, надо еще раз потом QR-кодик покажешь, я добавлю Да, в да, телегу, конечно. вот. Если найду и потестирую. Просто у меня кто-то из знакомых трогал, и там была нормальная сетка. Не, ну если уже появилось, это вообще супер. Но это буквально месяц как бы назад, Но... это совсем недавнее. Вот. Ну, да. Мы тогда уже плакали, что ну идите как бы на завод, ребята. Вот. Инди-разработчики не знают, что такое нормальная сетка. И что такое нормальная UV-развертка. Инди-разработчики знают, что такое, когда ты сделал все, а не билд не запустился в самый ответственный момент, поэтому, да, стоит об этом позаботиться заранее. Вот. Если у кого-то еще вопросы, может, комментарии.
Если вопросы закончились, да, давайте поблагодарим Марту. Марта, у меня вот есть единственный вопрос к вам, наверное, который повис у всех на устах. Вот как в таком молодом возрасте становятся такими умными? Ой, Глубокие познания по нейронкам, да, мне кажется, всем было очень интересно. ну, есть лайфхак. Просто в любое свободное время садитесь и делайте, и все. Просто в любое свободное время. Вот. Не забывайте общаться с людьми, это полезно, но главное, будьте увлечены тем, что вам нравится, и делайте всегда то, что вам нравится, то, что вам интересно. Вот. Всегда будет сложно, всегда будет очень трудно, никогда никто не сделает вам все готовенькое. Вот. Главное, чтобы вы воплощали свои идеи, вот. И помните, что идея без реализации — ничто. Вот. Все. Спасибо большое.